Дуры в Европу. Но никто на самом деле не догадывается, насколько они горящие. Итак, типичная ситуация. Украинская пара 200 евро, 10 стран, 3 дня. Это ты, вот, гид? Да мы уже пять стран проехали, ты всю дорогу молчал. Я очень узкий специалист. <реклама> чисто по Италии, да? Нет, я электромонтер. <реклама> Давайте начнем тур. Подходите ближе. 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 Спасибо. Готовы начинать экскурсию? Рим, столица Италии. Юлий Цезарь. Жил где-то здесь. Ну все, спасибо за внимание. Еда, до свидания, это что происходит? Да, да. Осторожно, это итальянская мафия. О, мафия! А можно мне метровую пиццу? <реш> Вино вот это в подарок, да, тоже, графин. Пицца? А, туристы. Есть, туристы, Украин-турист. Украин, Кличко, все знают наших боксеров, понимаете? Кличко, сегодня, в завтрашний а -а -а. день, все могут. <сп coisa> <finite> а что, нет тут каких-то достопримечательностей? Вот Колизей, здесь гладиаторы дрались насмерть. Похоже на мою общагу в Драгоманово. <entend melting> что, у вас общага не не, я вам тоже постоянно надрался в смерть. <свят> <свят> да. Тебе что, не нравятся шутки про алкоголь? Нет. Давай перешутим. Давай. Бог <свят> вот, колесей. Тут гладиаторы дрались насмерть. Похоже, на наш стадион в Что <свят> у вас стадионы достроен. <свят> достроен. <свят> До нашого університету. Болонський національний університет культури мистецтва. Михайло Михайлович, це що ви? А як цей юний Орел залетів до Італії? Та в мене ліцензію забрали. А як без ліцензії працювати? Я 5 років без неї працював. Нормально. Так а чого ліцензію забрали? Я заспіваю. у мене ти, одна єдина, от радість жора. Стоп! Да. Стоп! На що ешь, цю єш, співач? В Украине мені теж так казали, і ліцензію забрали. Бережки, не хочете? Ні, спасибо. Поехали дальше. Очень интересные памятники культуры. О, осторожно! Граница с Ватиканом. В этом здании живет папа Римский. Ха, а ца, если у него родится внук, то он будет сразу дед Римский, да? <свят> <свят> Осторожно, граница с Ватиканом. В этом здании живет папа Римский. А, а С кем он там живет? Ну один. А как он папой стал тогда? Хотя <laughs> в кого взяли. <laughs> а ты тут можно взять и сувениров там, что? Шось? Кто магнит и все скупает? И футболочки с принтами. Ты любую фигню сможешь парить, только как-то разок на Берешь? Шелок брать магнит за 20 евро. А брелочек? О, брелочек! Хорошо. Да. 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 Ну, а -а -а. Нравится вам Италия? Ну, такой. Не впечатляет. Вечера! Как вам? Это ты сестру Любку мою не слышу. Значит, Люба, иди сюда. Пожалуйста. ты разговариваешь? Нет. <гум> Ладно, с Италией закончили, поехали дальше. Там Германия, Венгрия, интересные вообще. Очень... Стой, стой. Вези нас обратно. А в смысле? Там мы еще в Европе, что вам не нравится? Тут и дело, все нравится, и даже придраться не к чему. А хочется. Во-первых, когда выбираете какой-то тур, проверяйте его надежность. А во-вторых, перед тем, как брать тур в Европу, сделайте хотя бы один тур по Украине.